Irina dice Добрый que, день. Irina dice que vamos Герман, comenzando. привет. Ujú. Hola, hola. А, а, Ну что, коллеги, приглашаем вас на мастер-класс, не побоюсь этого слова, нашего друга Германа Шрека. Mm. Les invito a un taller de nuestro amigo Herman Schreck. Я от лица всего оргкомитета, я думаю, Света ко мне присоединится. Конечно. Благодарю Германа за то, что он принял приглашение, несмотря на свой очень занятый график. De parte del comité organizador y Sveta se une a mis palabras seguramente. Te agradezco mucho haber aceptado la invitación. Я надеюсь, что мы все получим сегодня удовольствие. Я не сомневаюсь даже в этом. Espero que será un placer para todos. Тему, про которую будет сегодня говорить Герман, на самом деле впервые представлена на нашей конференции за 3 года. Мы будем говорить про супервизию. Y el tema que va a presentar Germán es la primera vez que se presenta en este congreso en 3 años. Vamos a hablar de supervisiones. Желаю всем нам хорошей работы. ¿Sí? Les deseo a todos buen trabajo. Bien, este silencio creo que indica que comienzo, ¿verdad? Эта тишина означает, что я должен начать, правда? Dobry din, muchas gracias a todas, porque además veo que son casi todas mujeres y ahí lo veo a Nick también. Bueno, un gusto de estar compartiendo una vez más esta maravillosa conferencia. Спасибо большое всем, всем замечательным женщинам. Я вижу, что в основном здесь участницы и Ник. Спасибо, рад с вами разделить это пространство. Muchas gracias, Irina, por la convocatoria y todo el proceso previo de preparar este encuentro. Спасибо Ирине за организацию и за всю предварительную работу, чтобы подготовить эту встречу. Muchas gracias, Ana, una vez más por estar aquí para hacer posible esta actividad. Спасибо Анне, переводчику, за то, что она тоже здесь. Ya sabemos que sin ti esto no sería posible porque no hablo ruso. Без тебя было бы невозможно, я не говорю по-русски. Muchas gracias a los organizadores por convocarme una vez más y especialmente muchas gracias a todos ustedes que están aquí presentes. Спасибо организаторам, что снова меня позвали, и вам главное спасибо, что вы все здесь. Veo varias caras conocidas, un gusto volver a verlas, y varias caras nuevas que espero seguir conociendo. Я вижу знакомые лица, и очень здорово видеть вас снова, и новые лица, и надеюсь, что мы с вами ближе познакомимся. Para quienes es la primera vez que nos encontramos, les cuento que mi nombre es Herman y yo estoy desde Uruguay. Для тех, кто видит меня в первый раз, я скажу, что меня зовут Херман, и я из Уругвая. Antes de darles la entrada a ustedes, comentaba con mis colegas que aquí en Uruguay está empezando la primavera, así que estoy muy feliz por eso. И пока мы вас ждали, я как раз рассказывала Ирине и Анне, что в Уругвае сейчас начинается весна, у них все наоборот, и я очень счастлив этому. Hace poco tiempo estuve en Rusia dando varias actividades y disfruté del buen clima en la mayoría de las ciudades de ustedes. Я недавно был в России, у меня была целая серия поездок с мастер-классами по стране, и мне очень понравилась ваша погода летом в большинстве городов. Bien, así que en 1 hora y media, creo haber sacado bien el cálculo, voy a compartir con ustedes una experiencia que hace varios años estamos desarrollando aquí en Uruguay. И в ближайшие 1,5 часа, мне кажется, я не ошибся в расчете времени, я поделюсь с вами тем опытом, который мы последнее время используем здесь, в Уругвае. Luego de una exposición vamos a abrir un espacio para preguntas o comentarios que ustedes tengan.
Я сейчас сделаю некий доклад, а потом будет пространство для вопросов и комментариев ваших. Y por supuesto que vamos a hablar de cómo esta herramienta de la covisión experiencial se está aplicando de manera virtual. И мы поговорим о том, как этот инструмент, который называется ко-визия, основанная на опыте, можно использовать и в онлайн-формате. Vamos a hablar de manera general de la herramienta de la supervisión y la covisión desde la terapia Gestalt. Мы в целом обсудим супервизию и ко-визию в гештальт-подходе. Voy a compartir con ustedes las covisiones online que venimos desarrollando desde la Red Nacional de Drogas aquí en Uruguay. Я поделюсь с вами, как мы работаем при помощи ко-визии в рамках национальной сети борьбы с наркоманией в Уругвае. Y luego voy a compartir con ustedes algunos obstáculos y algunas claves que pueden ayudar a llevar adelante este dispositivo, esta propuesta. И я поделюсь некими проблемами, препятствиями и ключами к их решению, которые позволят эффективно использовать этот инструмент. Les cuento, yo soy psicólogo, psicoterapeuta gestáltico y especialista en el tratamiento de la adicción hace más o menos unos 30 años. Я немножко представлюсь. Я психолог, психотерапевт, гештальт-терапевт и работаю с темой зависимости уже где-то 30 лет. Y por supuesto, esto que estamos compartiendo ahora, esto de yo estar desde Uruguay hablando con ustedes en países muy lejanos y a través de una cámara, esto es relativamente nuevo. И, конечно, вот то, что происходит сейчас, то, что я сижу в Уругвае и разговариваю с вами, а вы в разных странах, и все мы видимся через камеру, это достаточно новая история. Confieso que yo era de los fervientes detractores del uso de la tecnología y de la virtualidad en la terapia Gestalt. Хочу признаться, что я был ярым противником использования новых технологий в гештальт-подходе. A comienzos de los 2000 se empezaba a hablar en Uruguay de la terapia virtual y yo iba a los congresos a pelearme con todos mis colegas. В начале 2000-х в Уругвае много говорилось о том, что можно использовать технологии в гештальт-терапии. Я приезжал на конференции и сражался с коллегами, выступая против. Especialmente con los colegas que decían que esto podía ser un vehículo adecuado para hacer psicoterapia o para hacer supervisión. Особенно я выступал против тех, кто говорил, что это может быть надежным инструментом для психотерапии или для супервизии. Escuchaba colegas que decían, bueno, es casi como el encuentro presencial y realmente se puede hacer terapia virtual. Коллеги говорили, что это почти как живая встреча, и можно заниматься виртуальной психотерапией. Y yo ponía el grito en el cielo, decía, de ninguna manera se puede hacer terapia Gestalt a través de una cámara. А я всеми силами говорил, нет, не может быть гештальт-терапии через камеру. La terapia Gestalt se basa en el contacto, en la presencialidad, en la experiencia del encuentro de los cuerpos, así que es imposible poder hacer lo mismo a través de una cámara. Потому что гештальт-терапия связана с присутствием, с контактом здесь и сейчас, с реакциями тела, и ни в коем случае это не может быть через камеру. Entonces discutía mucho con mis colegas hasta que me sucedió una experiencia personal que me hizo cambiar de opinión. И так я спорил со своими коллегами, пока у меня не случился некий личный опыт, который заставил меня пересмотреть эти взгляды. Durante la pandemia, algo que todos nosotros sabemos que sucedió aquí, me pasó algo que me hizo revisar estas ideas. Случилась пандемия со всеми нами, и в моей жизни произошло нечто, что заставило меня пересмотреть мои взгляды.
Y lo que me pasó es que me enamoré de alguien que vivía en otro país. А случилась простая вещь. Я влюбился в женщину, которая жила в другой стране. Pude encontrarme con una persona que vivía en otro país, pasamos unos días juntos maravillosos, surgió el amor. Мы встретились, провели несколько замечательных дней вместе, возникла любовь. Esta historia les cuento que es triste, pero también la guardo en el corazón con mucha alegría. И вообще-то эта история, которую я вам рассказываю, достаточно грустная, но, тем не менее, я ее помню с радостью в сердце. Febrero del 2020 voy a dar un curso a la Argentina y despertamos cierto interés con una de mis alumnas y mi alumna nos propone encontrarnos en febrero del 2020. В начале 2020 года я поехала в Аргентину с мастер-классом. Возникла взаимная симпатия с одной из моих студенток, и она говорит, давай встретимся в феврале. Una colega con mucha trayectoria, surge un interés, nos encontramos y surge el amor en febrero del 2020 y en marzo del 2020 se cierran las fronteras por la pandemia. Это моя коллега, она тоже очень опытный терапевт, и вот у нас возникла симпатия, дело было в феврале. А в марте границы были закрыты между Аргентиной O и Уругваем. sea, o sea que nuestros planes de volvernos a encontrar presencialmente quedan absolutamente fuera de sentido. И стало абсолютно невозможно встретиться вживую. En ese momento ustedes recuerdan que no se sabía si esta pandemia era por pocos meses o iba a durar un poco más, así que permanentemente teníamos la esperanza de que en algún momento esto terminara y volvernos a encontrar. Если вы помните, вначале было непонятно, это надолго, сколько это продлится, поэтому мы жили с постоянной надеждой, что когда-то мы увидимся еще раз, ну снова. Y como la pandemia no terminaba, empezamos a tener una relación virtual. Но поскольку пандемия все не заканчивалась, у нас начались виртуальные отношения. Y ahí descubrí la potencialidad de esta herramienta. И тут-то я и понял все возможности этого инструмента. Mirábamos películas juntos, cocinábamos juntos, leíamos libros juntos, Мы смотрели фильмы, вместе готовили, вместе читали книги. estando a miles de kilómetros o a cientos de kilómetros de diferencia. Sí, no tanto. Да, и мы были в тысячах, нет, все-таки в сотнях километрах друг от друга. Y con los puentes y las fronteras cerradas. Но с мостами, там река, и границами абсолютно закрытыми. Y ahí me di cuenta que en parte yo tenía razón, И тут я понял, что в чем-то я был прав, pero solo en parte. но только в чем-то, частично. Estas herramientas y estos instrumentos virtuales no son lo mismo que el encuentro presencial, Эти виртуальные встречи– это не то же самое, что реальные, pero son muy parecidos. но они очень похожи. Realmente pasan cosas a través de la cámara. И действительно много чего происходит через камеру. Y por supuesto que muchos de nosotros, que tal vez nos resistíamos a tener clientes de otros países, a partir de la pandemia, encontramos en la virtualidad una manera de seguir trabajando. И многие из нас, кто отказывались, не брали клиентов из других стран во время пандемии, возможно, вышли на то, что можно с ними работать. Algunos de los clientes que vivían en mi misma ciudad, por miedo a la pandemia, me propusieron seguir trabajando a través de videoconferencia. Вначале люди, живущие, ну, клиенты, живущие в моем городе, из-за боязни заразиться, предложили мне работать онлайн. Entonces,
no solo comencé a utilizar esta herramienta para lo profesional, para lo personal, y dentro de lo profesional también lo utilizaba para las supervisiones. И таким образом я начал пользоваться этим инструментом и в личной жизни, как я рассказал, и для профессиональной работы, и в частности я стал проводить супервизии онлайн. Por supuesto que el trabajo virtual tiene cuidados específicos. Конечно, eh, Конечно, у онлайн-работы есть специальные требования, que seguramente muchos de ustedes ya conocen y manejan, pero algunos que les voy a ir compartiendo en el encuentro de hoy. и вы наверняка уже это знаете и этим хорошо владеете, но чем-то я поделюсь сегодня. Hoy no vamos a hablar sobre las relaciones virtuales a distancia, Мы сегодня не будем говорить о виртуальных взаимоотношениях, un tema que es muy interesante y хотя, que хотя тема очень otros, интересная, otros profesionales han abordado. и кто-то из профессионалов о ней, наверное, говорил. Hoy vamos a hablar específicamente de la covisión virtual experiencial. Сегодня мы сосредоточимся на онлайновой ковизе, основанной на опыте. Entonces, aquí esta es una experiencia que vengo trabajando hace muchos años y posiblemente no sea novedosa para algunos de ustedes. Это тот опыт, с которым я сталкиваюсь уже несколько лет, и, возможно, для вас он тоже не новый. La covisión es una herramienta que se utiliza en varios países Ковизию используют во многих странах, y que ayuda mucho en el trabajo con colegas. и она очень помогает работать с коллегами. Primero, para ser bien específicos, vamos a ver lo que es la supervisión para la terapia Gestalt. Чтобы нам определиться в терминах, давайте вначале вспомним, что такое супервизия в гештальт-терапии. Y está claro que es el encuentro, un proceso de acompañamiento entre un terapeuta con más experiencia, que sería un supervisor, Это встреча терапевта с большим опытом, который будет супервизором, que va a aportar a otro terapeuta con menor experiencia, que es quien es supervisado. который встречается и помогает с терапевтом, у которого меньше опыта, с супервизантом. En la supervisión podemos definirlo como un espacio de reflexión sobre la práctica clínica, Это пространство размышления в клинической практике, donde se abordan conflictos internos del terapeuta, emociones, где разбираются внутренние конфликты терапевта, эмоции. y especialmente la idea es ayudar al supervisado a trabajar las dificultades que tiene con sus clientes. И основная идея в том, чтобы помочь супервизанту в тех сложностях, которые у него есть в работе с клиентом. Hay una frase, o sea, para hacer un poco de historia, en la terapia Gestalt, la supervisión se usaba mucho, especialmente por Fritz y Laura Perls. Если немножко уйти в историю, то супервизии много занимались супервизированием Фриц и Лаура Перлс. Si bien ellos no hacían una supervisión formal, sí tenían espacios para colegas de menor experiencia donde trabajar sus dificultades con sus propios clientes. Формально это не называлось супервизией, но было некое пространство, где менее опытные коллеги могли прийти и поработать со своими сложностями в работе с клиентами. Ellos decían, no enseñamos psicoterapia, enseñamos conciencia. Они говорили, мы не учим психотерапии, мы учим осознанности. Y eso para mí es un punto clave de la supervisión y de la covisión. И для меня это очень существенный момент и в супервизии, и в ковизии.
es un espacio de conciencia, Это пространство осознанности, осознания, donde se iluminan aspectos de la tarea terapéutica que en lo cotidiano pueden estar en las sombras. где подсвечиваются какие-то моменты работы, которые в обычной жизни могут находиться в тени. Yo no sé cómo es ahí en sus países, pero en el Río de la Plata en general, a veces la propia dinámica de trabajo nos quita espacio de reflexionar sobre nuestra propia práctica. Я не знаю, как происходит у вас в странах, но вот в Уругвае и в Аргентине происходит так, что сам ритм работы не позволяет рефлексировать по поводу своей терапевтической практики. Si bien Fritz y Laura no usan el término covisión, las actividades de supervisión se hacían en conjunto con otros colegas. И хотя Фриц и Лаура Перлс не использовали термин «ковизия», но супервизия происходила вместе с другими коллегами. Siempre está la discusión de si Fritz Perls trabajaba en grupos o con grupos, si sabemos que era un gran exhibicionista. Есть большие споры. Фриц Перлс работал в группах или с группами. Все мы знаем, что он был экзибиционистом. Как A бы él le себя. encantaba que lo vieran y lo admiraran en su manera de trabajar. Ему нравилось, чтобы на него смотрели и восхищались его методами работы. Si bien hacía sus supervisiones también con público, es probable que en esas supervisiones hubiera espacio para que otros colegas pudieran dar su opinión. Но даже при этом, если он проводил супервизии ну, как бы с публикой, да, со зрителями, возможно, что в эти моменты его коллеги младшие тоже могли привнести свои мнения. Pero no es seguro, es muy probable que toda la pantalla la ocupara nuestro maestro Fritz. Но это не точно. Возможно, что весь экран занимал наш учитель Фриц. Después, Irwin y Miriam Posner son quienes también definieron más una supervisión que podríamos llamar formal, Чуть позже Эрвинг и Мириам Полснер определили то, что мы уже более формально можем назвать супервизией. donde sí había una estructura, sí había una metodología, Там уже была структура, методология, pero todavía no aparecía el concepto de la covisión. но концепта ко-визии еще не появилось. Recién aparece con Ansel Walt y Sarah Toman. Она появляется, этот термин появляется вот у этих авторов Ансел Волт и Сара Томан En un libro llamado Gestalt Therapy, History, Theory and Practice, ellos nombran y sistematizan la práctica de la covisión. Вот в этой книге рождается этот термин, и они систематизируют ко-визию как практику. Para ellos, la covisión es un proceso experiencial colaborativo y centrado en la conciencia, Для них это совместный эмпирический процесс, основанный на осознании, donde también son centrales el aprendizaje y la autenticidad del terapeuta. где в центре стоят аутентичность терапевта и обучение. Мгм. Ujú. Una frase de ellos habla de que la covisión es un espacio donde los terapeutas reflexionan sobre su práctica clínica en conjunto, Это то пространство, где терапевты вместе размышляют о своей клинической практике, donde el rol del supervisor deja de ser tan central para ser un facilitador de procesos grupales, где роль супервизора перестает быть такой значимой и превращается в роль фасилитатора групповых процессов, donde el proceso de covisión se apoya en la observación compartida.
и где ковизия опирается на совместное видение, совместное наблюдение. En ese grupo ya no hay un único profesional que tiene todo el saber, И тогда мы имеем дело не с ситуацией, когда один профессионал обладает всей полнотой знания, sino que se apoya en el saber de todos los presentes. а он опирается на знания всех присутствующих. En la covisión no se trata solo de recibir consejos, sino trabajar conciencia, presencia y la relación en la sesión terapéutica. Речь идет не столько о получении советов, сколько о работе над осознаванием, присутствием и взаимоотношениями в терапевтической сессии. A mí me gusta mucho la covisión porque no responde solo a la pregunta ¿qué hago?, Мне очень нравится ковизия, потому что она отвечает не только на вопрос, что я делаю, sino que se centra en el cómo estoy, cómo me siento, cómo me vinculo con mi cliente. но также она концентрируется на таких вопросах, как я, как у меня дела, как я себя чувствую, как я соединяюсь со своим клиентом. Y eso no es solamente qué hago contigo, И тогда это переводит нас в плоскость не что мне делать с тобой, sino principalmente qué hago conmigo, porque pongo conciencia en mis aspectos internos que se ponen en juego en el vínculo terapéutico. а скорее это вопрос, что мне делать с собой, потому что я рассматриваю те процессы, которые включаются при установлении терапевтической связи, No es контакта. una mirada hacia ti y tampoco es una mirada hacia mí. Это не взгляд на тебя и не взгляд на меня. Es una mirada hacia nosotros. Это взгляд на нас. Laura Peirce habla de que la terapia Gestalt es existencial, experiencial y experimental. Лаура Перлс говорила, что гештальт-терапия экзистенциальная, эмпирическая и экспериментальная. Donde más allá de ser meros instrumentos, somos seres humanos que vinimos con una historia, con una experiencia y con una emocionalidad al encuentro de nuestro cliente. Где помимо того, что мы являемся, терапевт является инструментом, он является человеческим существом со своей историей, своим опытом, который он привносит в терапевтический процесс. Donde parte de nuestra riqueza y potencial terapéutico está en mis experiencias de vida, en mis habilidades y en mi historia. Где часть моих терапевтических инструментов и знаний — это часть моей истории, моих знаний, моей жизни. He dado algunas conferencias sobre la codependencia en los terapeutas. Я проводил семинары по созависимости у терапевтов. Como ustedes saben, yo vengo del campo del tratamiento de la adicción y en la adicción la codependencia y la coadicción son un punto clave a tener en cuenta. Как вы знаете, я работаю с зависимостью, а в работе с зависимостью созависимость — это момент, который надо очень иметь в виду. Quienes trabajamos con personas con problemas con la droga o con alguna otra adicción, sabemos que el entorno que rodea al adicto es parte fundamental en el proceso de recuperación. Все мы, кто работаем с зависимыми, с наркоманами, знаем, что окружение и созависимые люди вокруг играют большую роль в том, что будет происходить в терапии. Es muy difícil acompañar a un adicto si no trabajamos con su entorno afectivo también, Очень сложно работать с зависимым, если мы не работаем с его окружающими близкими. porque siempre con un adicto hay un coadicto. Потому что всегда рядом с зависимым есть созависимый. Y en la supervisión y en la covisión muchas veces encuentro que uno de los coadictos son los terapeutas. И часто на супервизиях и ковизиях я замечаю, что один из созависимых — это терапевт. Donde por supuesto de manera inconsciente y de manera absolutamente involuntaria, el
terapeuta tiene actitudes de coadicción. где, конечно же, бессознательно терапевт выдает поведение созависимого. A los terapeutas les cuesta sostener límites, les cuesta marcar un encuadre claro, le cuesta hacer frente a las estrategias de manipulación de su cliente. Часто терапевтам оказывается сложно устанавливать границы, поддерживать сеттинг и lo tercero que era Hacer perdón. frente a las estrategias de manipulación. Мгм. Да, и не поддаваться на манипуляции клиента. Entonces, muchas veces cuando superviso colegas, me encuentro con estos elementos que los pongo en juego en mi trabajo de supervisor. Поэтому часто, когда я супервизирую коллег, я обращаю внимание на эти моменты, и мы их разбираем. ¿Les hace sentido esto? Как вам отзывается это? Ok. Entonces, en las covisiones es fundamental poder ver estos elementos partiendo de la base de que somos seres humanos y vinimos de nuestra propia historia también. В ковизиях это тоже основа, понимать, что все мы люди, и у каждого есть своя история. Siempre me gusta decir que la gente normal no se dedica a ser psicoterapeuta. Я люблю повторять, что нормальные люди не становятся психотерапевтами. Hay que estar muy mal para ser psicoterapeuta. Вам должно быть очень плохо, чтобы вы решили стать психотерапевтом. Cuando a mis amigos les cuento o a gente que conozco le cuento a qué me dedico, me miran con cara de, qué raro. Когда я своим знакомым говорю, что я психотерапевт, они на меня смотрят: "Ты что, ненормальный?" Вот такими глазами. ¿Cómo puede ser que alguien quiera ganarse la vida escuchando los problemas y el sufrimiento de otros? Как такое может быть, что кто-то готов зарабатывать на жизнь тем, чтобы слушать проблемы и страдания другого? Por supuesto que esto ha cambiado, pero hace 30 años cuando empecé a trabajar, la gente me decía, pero ¿cómo podés hablar con la gente loca? Сейчас уже немножко изменилась ситуация, но 30 лет назад, когда я начинал работать, люди меня спрашивали: "Как ты можешь разговаривать с сумасшедшими?" Y encima decir que te gusta y que disfrutás de tu trabajo. А еще и говорить, что тебе нравится твоя работа. Somos gente muy rara. Мы очень странные люди. Y sin duda, parte de lo que nos hace buen terapeuta son también nuestras propias experiencias y heridas emocionales, И, конечно, частично то, что мы хорошие терапевты, происходит от наших внутренних ран и сложностей. las cuales, por supuesto, que nos exige que todo el tiempo estemos trabajando con nosotros mismos. И они требуют от нас, чтобы мы постоянно работали над собой, с собой. Nosotros tenemos una tarea de ayuda, nosotros tenemos una tarea de acompañar a otros. Мы помогаем другим, сопровождаем их. Y somos, como decimos aquí en Uruguay, carne de cañón, no sé cómo se traduciría eso, Ana, para la codependencia. И мы как пушечное мясо для ну, как бы, чтобы стать созависимым. Да? То есть мы рискуем стать созависимыми. Sí, O sea, hay cosas. ¿sí? Мгм. Es muy probable que con frecuencia caigamos en vínculos de codependencia. Поэтому это очень возможно, что часто мы попадем вот в эти отношения созависимости. Entonces, la supervisión y la covisión son herramientas fundamentales para poner conciencia sobre este aspecto tan frecuente en los terapeutas. Поэтому супервизия и ковизия — это инструменты, чтобы осознать вот этот такой частый момент в терапевтической работе с зависимостью. Isadora Fromm dice que una supervisión, una covisión, no se trata de decirle al terapeuta qué hacer, sino ayudarlo a ver lo que está haciendo. Изодора Фром говорил, что в ковизе речь идет не о том, чтобы сказать терапевту, что ему делать, а о том, чтобы помочь ему увидеть, что он сейчас делает.
poner conciencia sobre nuestra manera de vincularnos con nuestro cliente. Осознать, каким образом мы устанавливаем контакт с клиентом. Joseph Zinker, en su libro Creative Process in Gestalt Therapy, enfatiza el uso del cuerpo, el arte y la dramatización en la supervisión. Джозеф Синкер в своей книге подчеркивает важность использования арт-терапии, работы с телом и драматизации во время супервизии. Carmen Vázquez también ha trabajado mucho en el enfoque de la supervisión basado en el trabajo emocional y en la conciencia corporal. Еще один специалист, Кармен Баскес, разработала подход, основанный на эмоциональной работе и осознании реакций тела терапевта. Y en un ratito les voy a proponer una breve experiencia que nos puede ayudar a entender cómo hacemos la selección del caso a trabajar en una covisión. И через некоторое время я предложу упражнение, чтобы мы поняли, каким образом мы делаем выбор, какой случай представить на ковизию. En la práctica, como yo les dije, trabajo la supervisión de la Red Nacional de Drogas aquí en Uruguay. Я в своей практике много супервизирую специалистов, работающих в национальной сети борьбы с наркоманией в Уругвае. Yo soy asesor de la Secretaría Nacional de Drogas de mi país. Я советник правительства по этому вопросу. Y entre otras actividades, una vez por mes, propongo para todos los profesionales que trabajan en la Red Nacional de Drogas un espacio de covisión online. И среди другой работы раз в месяц я предлагаю всем специалистам, которые работают на национальную сеть борьбы с наркоманией, онлайн-ковизию. En esa instancia, les doy la chance unas semanas antes de que quien quiera pueda proponer un caso para la covisión. И в этом случае я предлагаю за несколько недель, кто хочет, чтобы представил свой случай на ковизию. Pero la manera en que a mí me resulta más efectiva es proponer en el momento de la covisión un ejercicio de contacto. Но что я считаю для себя наиболее эффективным, это уже в момент ковизии предложить упражнение на контакт. En un ratito les voy a contar cuál es la metodología de la covisión online que utilizamos acá. Через некоторое время я расскажу вам методологию ковизии, которую я использую. Pero ahora les voy a proponer un breve ejercicio para poder ver cómo es diferente pensar el caso clínico que voy a covisionar a conectar con el caso clínico que vamos a covisionar. Но сейчас я хочу предложить упражнение, которое, я надеюсь, разъяснит вам разницу между «я думаю, что я представлю этот случай», и я контактирую с этим случаем, который я хочу представить на ковизию. Entonces les voy a proponer brevemente ahora un ejercicio y es que vamos a conectar con un caso que nos gustaría covisionar sabiendo que no lo vamos a hacer ahora. Итак, я предлагаю короткое упражнение, но имейте в виду, что сейчас мы как бы войдем в контакт с этим случаем, который вы хотите представить на ковизию, но именно сейчас мы делать этого не будем. Pero puede ser interesante darnos cuenta de con qué cliente necesitaríamos supervisar o covisionar ahora. Ну, возможно, в процессе вы поймете, какого клиента вам надо бы принести на супервизию или на ковизию в ближайшее время. Una posición cómoda ahí donde están sentados. Примите, пожалуйста, удобное положение там, где вы сидите. Si tienen cosas en las manos, déjenlo. Y los invito a cerrar los ojos por un ratito. Если у вас что-то есть в руках, уберите, и я приглашаю вас ненадолго закрыть глаза. Te voy a pedir, Ana, que me hagas un gesto si se escucha bien mi voz con la música. Bien. Y así de ojos cerrados, Итак, с закрытыми глазами primero vamos a observar cómo estamos respirando ahora.
Вначале посмотрим, понаблюдаем за своим дыханием. Y de a poquito invito a mi cuerpo a respirar con mayor profundidad. И постепенно я приглашаю тело подышать глубже. Siempre pido a las personas que participan en mis covisiones que aún en esta parte estén en cámara. Я всегда прошу людей, которые участвуют в моих ковизиях, чтобы в этот момент они еще были с включенными камерами. Observando que tenga mis pies bien apoyados en el piso, И наблюдали, что ноги устойчиво стоят на полу. observo la manera en la que estoy sentado ahora, Я наблюдаю, как я сижу сейчас. observo si necesito cambiar la manera en que estoy sentado, Наблюдаю, не надо ли что-то поменять в моей позе. inhalando y exhalando. И я вдыхаю и выдыхаю. Y si mi mente se me va con algún pensamiento, vuelvo al cuerpo. И если разум уходит за мыслями, я возвращаюсь в тело. Observo cómo está mi abdomen, mi pecho, mis hombros. Я наблюдаю, как там мой живот, грудь, плечи. Si necesito hacer algún movimiento en el cuerpo, lo puedo hacer. Если мне нужно пошевелиться, я могу это сделать. Inhalando y exhalando. Вдыхаю и выдыхаю. Chequeo si mi espalda está bien apoyada, cómo está mi cuello. Я проверяю, что моя спина хорошо упирается, как себя чувствует моя шея. Y si tengo que bostezar, lo hago libremente. И если я хочу зевнуть, то спокойно это делаю. El bostezo es una manera de bajar las revoluciones de mi cuerpo y liberar el estrés. Зевание – это естественная реакция уменьшения стресса и его высвобождения. Busco tener mi cabeza alineada con mi cuerpo, Смотрю, входит ли голова, является ли она продолжением линии тела. mis brazos en una posición cómoda. Лежат ли руки в удобном положении. Y así voy a hacer un escaneo rápido por mi cuerpo. И как будто быстро сканирую все тело. Voy a ver cómo está mi cuerpo ahora. И наблюдаю, как мое тело сейчас. Inhalo y exhalo. Вдыхаю и выдыхаю. Y así observando cómo está mi cuerpo ahora, Продолжаю наблюдать, как себя чувствует мое тело. voy a preguntarme qué necesito en este momento. И спрашиваю себя, что мне сейчас нужно. Antes de pensar en mi cliente, voy a pensar en mí. Еще до того, как вы подумаете о клиенте, подумайте о себе. ¿Qué necesito yo en este momento? Что мне нужно вот прямо сейчас?
Tal vez eso que necesito lo puedo hacer ahora, cambiar mi posición, hacer algún movimiento, Возможно, estirarme. возможно, то, что мне нужно, я могу сделать прямо сейчас, поменять положение, потянуться, как-то подвигаться. Tal vez eso que necesito lo voy a poder hacer en un rato. Возможно, то, что мне нужно, я сделаю через какое-то время, Porque ahora elijo quedarme aquí. потому что сейчас я выберу продолжать оставаться здесь. Tal vez eso que necesito lo voy a poder hacer dentro de unos años. Возможно, то, что мне нужно, я смогу сделать через несколько лет, Pero por lo menos ya sé qué es lo que necesito. но, по крайней мере, я знаю, что мне нужно. Y respiro. И я дышу, Inhalo y exhalo. вдыхаю и выдыхаю. Y así de ojos cerrados voy a permitir que venga a mí la imagen de uno de mis clientes. Итак, с закрытыми глазами я позволю тому, чтобы образ какого-то моего клиента пришел ко мне. Tal vez sea un cliente actual o un cliente con el que trabajé hace mucho tiempo. Возможно, это тот клиент, с которым я сейчас работаю. Возможно, это какой-то давний клиент. Un cliente a quien estoy acompañando en su proceso y está siendo un desafío para mí. Это клиент, которого я сопровождаю в его процессе, и это для меня вызов. Y respiro. И я дышу. Y observo qué me pasa en mi cuerpo cuando aparece la imagen de ese cliente. И наблюдаю, что происходит в теле, когда появился образ этого клиента. Tal vez me sorprendo porque no esperaba que aparezca este cliente. Возможно, я удивлюсь, потому что я не ожидал, что появится этот клиент. Tal vez no pensaba que este cliente sería alguien para supervisar o covisionar. Возможно, я не ожидал, что именно этот клиент попросится на супервизию или ковизию, Pero lo acepto. но я принимаю как есть. Posiblemente todavía tenga cosas para trabajar con este cliente. Возможно, еще есть с чем работать у этого клиента. Chequeo qué emociones encuentro en mi cuerpo al visualizar a este cliente. Я проверяю, какие эмоции появляются в теле, когда я визуализирую этого клиента. ¿Qué siento ante esta imagen? Что я чувствую, смотря на этот образ. Y respiro. И я дышу. Inhalo y exhalo. Вдыхаю и выдыхаю. Y ahí permito que vengan a mí preguntas que me hago con respecto a este cliente. И я позволяю прийти вопросам, которые я себе задаю в отношении этого клиента. ¿Cuáles son las dudas que me surgen al acompañar a esta persona? Какие сомнения возникают у меня в процессе работы с этим человеком?
puedo observar también qué es lo que me estimula y me gusta de trabajar con esta persona. Я наблюдаю, что меня стимулирует и мне нравится в работе с этим человеком. También qué desafíos, qué obstáculos me plantea este trabajo. Также наблюдаю, какие вызовы, какие препятствия есть в работе с этим человеком. Y si veo que me genera mucha inquietud y me saca del contacto conmigo, también lo registro. И если я вижу, что во мне возникает много беспокойства, и это прерывает мой контакт с собой, я тоже это отмечаю. Y si puedo, vuelvo a cerrar los ojos y me quedo un ratito más conmigo. И если могу, снова закрываю глаза и еще какой-то момент остаюсь наедине с собой Y respiro. и дышу. Y tal vez voy a descubrir que muchas de las preguntas que tenía las acabo de responder. И возможно, что я открою тот факт, что многие вопросы, которые возникли, я могу на них ответить. Y respiro. И дышу. Con esta información vamos a comenzar a regresar a este aquí y ahora. С этой информацией мы возвращаемся в здесь и сейчас. Para eso vamos a hacer una inhalación profunda. Для этого мы сделаем глубокий вдох. Podemos estirarnos un poquito antes de abrir los ojos. Можем немножко потянуться, прежде чем открыть глаза. Y si quieren, los invito a escribir algo de lo que fue esta experiencia en algún papel que tengan cerca. И я приглашаю вас записать, может быть, то, что сейчас вы пережили, если у вас рядом есть какой-нибудь лист бумаги. A mí me parece muy útil registrar rápidamente lo que observo en una dinámica como esta, porque posiblemente luego me pueda olvidar. Мне кажется очень важным записывать те осознания, которые приходят в подобных упражнениях. Во всяком случае, я так делаю, потому что позже я могу это забыть. En esta sala hay varias de mis alumnas de mis cursos y seguramente saben que me gusta proponer el registro de las experiencias vivenciales. Сегодня среди слушателей есть несколько моих учениц, моих курсов, и они знают, что я всегда предлагаю записывать вот такие жизненные переживания. Bien. Y así para ir continuando, como les dije, hoy no lo vamos a supervisar, pero posiblemente ya saben a quién van a supervisar o covisionar en la próxima oportunidad. Так, мы продолжим. Как я уже сказала, сегодня мы не будем супервизировать те случаи, которые пришли, но, возможно, теперь вы знаете, какой случай вы отнесете на следующую супервизию. Si alguien quiere compartir en el chat del Zoom de qué se dieron cuenta, lo pueden hacer y en un ratito vamos a leer esto también. Если кто-то хочет в чате сейчас в Zoom поделиться своим осознанием после этого упражнения, то можно это сделать, и через какое-то время мы прочитаем то, что вы напишете. Como estamos en una conferencia, vamos a seguir un poquito más con la teoría. Ну, раз уж у нас конференция, то еще немножко теории. Carmen Vázquez utiliza el concepto de eco emocional del terapeuta frente al paciente. Кармен Васкес использует понятие эмоционального отклика терапевта на пациента. Там эхо, но мне кажется, отклик, правда, по-русски? Y ese eco emocional es lo que buscamos recuperar en una propuesta como la que acabamos de compartir.
И именно вот это эхо, этот отклик, это то, что мы ищем в том опыте, который мы только что пережили. Más allá del qué hacer con mi cliente, es qué me pasa a mí con mi cliente. Это больше не что мне делать с клиентом, а больше что со мной происходит с этим клиентом. En la comisión online, como dije al principio, descubrí que pasan muchas cosas. И я выяснила, что происходит много чего. Mi querido amigo y maestro Jean-Marie Delacroix, terapeuta contemporáneo francés, Мой друг и учитель Жан-Мари де Лакруа, французский терапевт, retoma el trabajo de Merleau-Ponty y propone la intercorporalidad en el trabajo terapéutico. он следует линии Мерло-Понти и его работы с телом в терапии. Trabaja mucho en lo que sucede a nivel corporal en el encuentro terapeuta-paciente. Он много работает над тем, что происходит на нейротелесном уровне в контакте пациента и терапевта. У меня застыла картинка. Ajá, sí, voy a hacer estableció. Ujú. Contacto ¿Sí? neurocorporal entre Se cortó un paciente y terapeuta. poquito. Ujú. Ajá. Y Que por un segundo. también sucede a nivel, sucede en la virtualidad. И это также происходит и при работе онлайн. Como yo descubrí en la pandemia, aquí también pasan cosas a nivel corporal. Как я открыл для себя в пандемию, в онлайне тоже происходят процессы на телесном уровне. Entonces, voy a compartir con ustedes algo de la experiencia que venimos desarrollando con colegas en la Covisión Online Experiencial. Я поделюсь с вами тем, как мы с коллегами организовали процесс онлайн-ковизии, основанный на опыте. Y luego vamos a ir a algunos de los obstáculos y claves en este trabajo. А потом посмотрим проблемы и пути их решения в этой работе. Bueno, primero contarles que las covisiones online que hacemos en la red nacional está dirigida a todos los profesionales que trabajan en la atención de drogas en mi país. Вначале я хочу сказать, что вот ту работу, которую мы проводим в национальной сети борьбы с наркоманией, в ней участвуют все специалисты, которые в этой работе задействованы. Específicamente en la red nacional que incluye dispositivos de tratamientos comunitarios, ambulatorios, residenciales y de alta exigencia y complejidad. И это группа специалистов, которые работают на разных уровнях и первичного приема, и работы в сообществах, в районах, и сложной работы, видимо, в больницах. Voy a compartirles brevemente cómo hemos estructurado estos encuentros online. Я расскажу, как мы структурировали эти онлайн-встречи. ¿Mm? Bien, pero antes tenemos un mensaje, ¿verdad? Capaz me lo puedes traducir, Ana. Era para mí porque yo tenía dudas cómo traducir el eco y una Victoria me ayudó. Да, спасибо, Victoria. Perfecto. Да. Мгм. Мгм. Bien, Es como propone como resonancia. perfecto. Primero, presentar la propuesta, ¿no? Como hacemos siempre en cualquier instancia, contarle a los participantes qué es lo que vamos a hacer y cómo lo vamos a hacer. Мгм. Как всегда, в любой работе в начале это представление формата. Мы рассказываем, что мы будем делать и как мы будем делать. Ya venimos haciendo varias covisiones, pero muchas veces en la covisión participa personas por primera vez. И даже если это уже не первая ковизия, но всегда бывает кто-то, кто в ней участвует впервые. Entonces,
nunca está de más volver a repetir cómo va a ser la covisión. Поэтому всегда не лишнее объяснить формат работы. Después, presentación de los participantes y de los facilitadores. O sea, saber todos quiénes somos y qué estamos compartiendo en esa covisión. Потом нужно представиться участникам и фасилитаторам, чтобы все знали, кто есть кто и что мы здесь делаем. Esta instancia, que puede llevar varios de los minutos del encuentro, para mí es fundamental para crear comunidad. И эти моменты, эти пункты, которые занимают какое-то количество минут, для меня фундаментальны, чтобы создать общность. Fíjense que la supervisión solo parecería ser importante quién es el supervisor y no quiénes son los participantes. Обратите внимание, в супервизии может оказаться важным, кто супервизор, да, а не кто участники. En la covisión es imprescindible conocer quiénes somos los que estamos ahí. А в ковизе важно понимать, кто есть все присутствующие, все участники. Y después propongo, luego de la presentación de todos, un ejercicio como el que acabamos de compartir. И после того, как все представились, я предлагаю вот то упражнение, которое мы только что проделали. Más allá de que pueda haber previamente algunas postulaciones de casos a supervisar, siempre hago ese ejercicio. Даже если уже были заявки, какие случаи мы будем ковизировать, я все равно делаю это упражнение. Y muchas veces alguien que previamente ha postulado un caso, luego del ejercicio dice, sí, pero ahora me doy cuenta que quiero supervisar a otro cliente. И фактически каждый раз находится кто-то, кто после этого упражнения говорит, да, я собирался принести один случай, но теперь я понимаю, что я хочу принести другой. Como posiblemente les puede haber pasado a ustedes, que ante la posibilidad de una supervisión pensaron en un cliente y luego de este ejercicio apareció otro como figura principal. Возможно, с кем-то из вас сейчас произошло что-то похожее. Вы думали об одном случае на возможную супервизию, а после упражнения, возможно, всплыл другой случай. Pero además les aseguro que la forma de presentación cambia muchísimo porque se incorpora mucho más lo experiencial y lo emocional en la presentación del caso. Но, кроме того, сам способ представления случая меняется, потому что в него привносится очень много телесного и вот проживательного, опытного здесь и сейчас в этот случай. A partir del ejercicio, y si nosotros hubiéramos estado en una covisión, al terminar el caso, preguntaría, al terminar el ejercicio vivencial, perdón, preguntaría quién quiere postular un caso para covisionar. Если бы мы сейчас были на ковизе, то вот после такого упражнения я бы спросил, кто сейчас хочет представить случай на рассмотрение. Se presenta el caso y después abrimos un espacio para lo que yo llamo preguntas aclaratorias. Человек представляет случай, а потом идут уточняющие вопросы. Y esto para mí es una manera muy efectiva de ordenar la covisión. И это очень эффективный способ организации ковизии. Solo preguntas que permitan aclarar la información que se brinda del caso a covisionar. Это должны быть вопросы только уточняющие по отношению к тому случаю, который представлен. Muchas veces tenemos participantes que rápidamente quieren dar consejos o sugerencias al terapeuta que presenta el caso. Часто так получается, что участники в этот момент уже хотят дать советы и что-то порекомендовать тому, кто представляет случай. Y hay que estar muy atento porque a veces las preguntas vienen con sugerencias incluidas. И здесь нужно быть очень внимательным, потому что часто сами вопросы уже содержат настойчивые рекомендации. Todos nosotros sabemos
que el arte de la psicoterapia no es el arte de responder, sino el de preguntar. Все мы знаем, что в искусстве, в психотерапии особое искусство не в том, чтобы ответить на вопрос, а в том, как задать правильный вопрос. Que en realidad el saber lo tiene nuestro cliente, no lo tenemos nosotros. Потому что в конечном итоге знание им обладает наш клиент, а не мы. Es así, ¿verdad? Так же, правда? Ok. También, como participante de una covisión, muchas veces tengo que refrenar mi impulso de iluminar el saber de otro. И так же, как ведущий ковизи, мне часто приходится себя притормаживать, чтобы не подсветить то, что мне кажется важным и чего не видит другой. Y como facilitador de un espacio de covisión, tengo que estar muy atento a que sean solo preguntas aclaratorias de la situación. И как ведущий ковизи я должен быть внимателен к тому, чтобы в этот момент вопросы это были именно уточняющие вопросы выступающему. Y muchas veces tengo que poner límites. И часто приходится устанавливать границы. Decirle a un cliente, decirle a un colega, luego va a haber un espacio para hacer aportes teóricos y técnicos. Часто приходится говорить коллегам: подожди, потом будет время для того, чтобы привнести какую-то теоретическую или техническую информацию в совет. Y luego de las preguntas aclaratorias, que son respondidas cada una de ellas, abrimos un espacio para aportes. И вот уже потом, после уточняющих вопросов, на которые выступающий отвечает, мы начинаем как бы мнение, да, участников. Y ese espacio también tiene que ser muy cuidado por los facilitadores. И здесь тоже ведущий должен очень заботиться об этом пространстве. De ninguna manera un espacio de aportes es una evaluación de las capacidades técnicas de los terapeutas que presentan la situación. Ни в коем случае это пространство не должно превращаться в оценку профессиональных качеств того, кто представляет случай. Como vamos a ver en un ratito, una de las dificultades de estos espacios es que los terapeutas pueden sentirse evaluados en sus competencias. Одна из проблем этих встреч в том, что терапевт может почувствовать, что его оценивают, его профессиональный уровень. Hay que ser muy valiente para presentar un caso clínico frente a otros colegas. Нужно быть очень смелым, чтобы представить случай своим коллегам. Y yo valoro muchísimo y tengo un profundo reconocimiento a quienes se exponen a covisionar una situación que están trabajando. И я очень ценю и очень уважаю людей, которые готовы принести свой случай на ковизию. Y desde ese reconocimiento y desde ese cuidado, en mi rol de facilitador, perdón, vigilo mucho cómo se hace esa presentación. И вот из этого ощущения признательности и уважения я в своей роли ведущего, фасилитатора очень слежу за тем, как идет процесс. En la etapa de los aportes, él o los colegas que presentaron el caso solo escuchan. На этапе вот этих высказываний коллега, который представлял случай, просто слушает. Porque también puede estar una reacción que muchas veces es defensiva de ante cada aporte hacer un argumento. Потому что может срабатывать защитная реакция, и на каждый совет он может хотеть представить какой-то контраргумент. Entonces a mí me parece importante también darnos el tiempo de escuchar lo que otros colegas tienen para aportarme. Мне кажется важным, чтобы он молчаливо слушал то, что другие коллеги хотят ему сказать. Luego de los aportes, sí abrimos para quienes presentaron el caso un espacio de comentarios finales.
И в конце, после того, как все выскажутся, тот, кто или те, кто представлял случай, имеют возможность представить заключительный комментарий. Es muy importante para mí que quienes tengan la palabra final sobre los aportes técnicos sean los colegas que presentan el caso. Мне важно, чтобы последнее слово в технических моментах было за теми, кто представлял случай. Luego hacemos alguna especie de evaluación grupal donde o a través de frases o a través de comentarios escritos pueden compartir todos los participantes cómo se sintieron en la comisión. Ну, и потом, видимо, происходит групповой шеринг, да, когда каждый какими-то комментариями или фразами может поделиться, как он себя чувствовал во время ковизии. También en la Red Nacional de Drogas contamos con una evaluación online que le hacemos llegar a todos los participantes. Perdón, ¿qué tienen? Eh, Un formulario Yo, online de evaluación que de le hacemos evaluación. llegar a todos. De Ага, evaluación. de evaluación. Так, нет, тут, наверное, все-таки присутствует какой-то момент оценки, потому что, значит, существует вот в этой национальной сети борьбы с наркоманией какой-то протокол оценки, который рассылается всем участникам. Y luego hacemos el cierre grupal, И потом закрытие, donde nos despedimos, cerramos, hay un espacio para aportes. где мы Bueno, прощаемся, закрываем сессию, и есть время тоже для высказываний. bien. ¿Cuánto tiempo nos va quedando? А сколько у нас осталось Ah, времени? Media hora. media hora. Perfecto, perfecto. Vamos a hacer unos 15 minutos más y luego vamos a abrir un espacio para preguntas. У ¿Sí? нас же осталось полчаса, да? Тогда еще 15 минут я поговорю, и потом 15 минут на вопросы. ¿Cuáles son los obstáculos y cuáles son los cuidados que tenemos que tener al proponer una instancia de covisión experiencial? В чем могут быть проблемы и в чем нужно быть осторожным, приглашая коллег к вот этой ковизии, основанной на опыте? Primero, algunas cuestiones que tienen que ver con la virtualidad. Вначале вопросы, связанные с тем, что все происходит онлайн. Cosas que quienes tienen experiencia en esto ya saben, como por ejemplo que en el inicio estén todos los micrófonos apagados, Те вещи, с которыми уже те, кто работает, наверное, сталкивался, например, как то, что в начале все микрофоны должны быть выключены, que los micrófonos que estén encendidos sean solo los que van a hablar o aportar. что включают микрофоны только те, кто сейчас говорит и высказывается. A mí me gusta que todas las cámaras estén encendidas porque no es lo mismo mirarles las caras como le estoy mirando ahora que ver un cuadradito con un nombre en color blanco. Я предпочитаю, чтобы у всех были включены камеры, потому что, ну, вот хорошо, когда, как я сейчас, могу видеть ваши лица, а не смотреть на черненькие прямоугольнички с белыми буковками. Pero además puedo ver su gestualidad, sus reacciones, cuestiones que son muy importantes en el vínculo, aunque sea virtual. И тогда я могу видеть ваши жесты, ваши реакции, и даже если это все происходит онлайн, все равно это очень важно для контакта. Algo que a mí me gusta cuidar es también la imagen de las personas, entonces pido autorización para utilizar la imagen. Я всегда спрашиваю, можно ли ну, использовать фотографию, видимо. Muchas veces grabamos estas instancias y les avisamos a las personas que vamos a grabar. Мы часто записываем эти встречи и, соответственно, предупреждаем участников, что мы записываем. Entonces, por ejemplo, en un ratito les voy a tomar una foto. Quien no quiera salir en esa foto simplemente apaga su cámara o nos dice, pero me parece importante también en estos tiempos cuidar
nuestra imagen. Например, я хочу сейчас сделать фотографию через какое-то время, да, кто не хочет на ней быть на этой фотографии, вы можете выключить камеру или сказать, что вы не хотите на ней появляться. Мне кажется, это важным. Para mí es una cuestión de cuidado básica. Это одна из таких базовых важных вещей. Y después algunas cuestiones que pueden ser comunes a una covisión presencial y a una covisión online. А дальше те вещи, которые одинаково могут представлять проблему как в онлайн-ковизии, так и в ковизии вживую. Uno de los obstáculos es el juicio y la autocrítica excesiva. Одно из препятствий в процессе ковизии — это чрезмерная оценка и самокритика. Como facilitadores tenemos que cuidar que sea un espacio amoroso y de aprendizaje reflexivo. Ведущим нужно заботиться о тем, чтобы это было дружелюбное пространство, в котором хорошо учиться. De ninguna manera es un juicio o un examen de evaluación. В любом случае, это не суд и не экзамен. Donde para eso vamos a fomentar la conciencia sin juicio y nos vamos a centrar en la observación de procesos y sensaciones. Поэтому мы будем развивать осознанность без осуждения и сосредоточимся на наблюдении за процессами и за ощущениями. No vamos a evaluar resultados. Мы не будем оценивать результаты. Otro de los obstáculos es la defensividad en quien presenta el caso, ponerse a la defensiva. Вторая сложность — это то, что человек, который представляет случай, у него может пойти защитная реакция. Podemos encontrar colegas que a la hora de presentar el caso están siempre argumentando a favor de lo que hacen. Мы часто сталкиваемся с коллегами, которые, представляя случай, приводят аргументы в пользу того, что они работают правильно. Y lo que tenemos que tener claro es que nadie va a argumentar en contra de lo que hacen. Поэтому нужно четко прояснить, что никто не будет выступать против. Para eso, como facilitadores, vamos a crear un clima seguro y de aceptación. Поэтому мы, как ведущие, должны создать безопасную и благоприятную атмосферу. Al igual que en un proceso de psicoterapia, vamos a usar preguntas abiertas que inviten a la reflexión y autoexploración. И так же, как в терапии, мы будем использовать открытые вопросы, которые побуждают к исследованию и задаванию себе вопросов. Otro obstáculo es la confusión de roles. Еще одна возможная проблема — это смешение ролей. Una confusión de roles tiene que ver con el ejercicio de un rol de supervisor que no es el adecuado para una covisión. И это смешение может быть связано с ролью супервизора, которая не является адекватной для ситуации ковизии. En la covisión todos somos maestros y aprendices. При ковизии все мы учителя и все мы ученики. Por eso es necesario clarificar roles y entender que esto no es una clase de instrucción. Поэтому важно определиться с ролями и подчеркнуть, что это не обучающее занятие. Por supuesto, como en todo vínculo, aparecen proyecciones. Естественно, как в любых отношениях, возникают проекции. Y para eso vamos a poner conciencia en esas proyecciones para que pueda quedar claro qué pertenece al terapeuta y qué al supervisado. Поэтому мы будем осознавать эти проекции, чтобы понимать, что относится к терапевту, а что к супервизанту. Uno de los obstáculos que también aparece en la covisión es la falta de presencia. Э, Одна из проблем — это недостаток присутствия в моменте. Luego de estos ejercicios, como yo les acabo de proponer, algunos colegas me dicen, qué bueno porque en general me olvido de conectar conmigo mismo.
Потому что после вот такого упражнения, как мы сейчас с вами проделали, многие коллеги мне говорят: "Вот как хорошо, что я его сделал, потому что я последнее время забываю, входить в контакт с собой". A veces en la propia dinámica de trabajo me olvido de encontrar espacios donde respirar, conectar con mi cuerpo y mis propias emociones. В таком ритме работы серьезном у меня нет пространства, чтобы подышать, побыть с собой и отдать себе отчет в своих эмоциях. Me gusta siempre decir que los terapeutas somos de lo más parecido a las personas. Я всегда говорю, что мы, терапевты, очень похожи на людей. También nos pasan cosas, también tenemos días difíciles, también tenemos semanas o meses difíciles. У нас тоже всегда в жизни что-то происходит, у нас бывают тяжелые дни, бывают сложные недели или даже целые месяца, Y también nos olvidamos del contacto con nosotros mismos. и мы тоже забываем быть в контакте с собой. Ser terapeuta gestáltico no es garantía de contacto. То, что мы гештальт-терапевты, не гарантирует, что мы в контакте с собой. Por supuesto, para poder sobrellevar la falta de presencia es necesario practicar la atención plena y sobre todo el ejercicio del registro emocional. И для того, чтобы справиться с недостатком присутствия в моменте, нужно практиковать осознанность здесь и сейчас и осознание эмоций. Esto que acaban de hacer ustedes. Это то, что мы делали. Muchas veces en estos espacios aparece comparaciones y competitividad. Часто в пространстве ковизии также возникают сравнения и конкуренция. La competencia no es lo mismo que la competitividad. Мгм. Sí. Компетентность — это не то же, что конкуренция, они просто еще более созвучны в испанском. Trabajamos y nos formamos para ser terapeutas competentes. Мы учимся, чтобы стать компетентными специалистами, Uno de los obstáculos es cuando empezamos a competir con otros. но когда мы начинаем соревноваться с другими, это нехорошо. Para eso está bueno entender que la covisión fomenta la cooperación y el aprendizaje compartido. Поэтому важно обозначить, что ковизия нужна для того, чтобы поощрять сотрудничество и совместное обучение. En la covisión no hay terapeutas iluminados, somos todos aprendices. Здесь нет каких-то сверхумных терапевтов, все мы ученики. A veces encontramos en los colegas en covisión dificultad para expresar emociones. Часто мы сталкиваемся, что во время ковизии коллегам сложно выражать эмоции. Una de las preguntas más difíciles que les hago a los colegas en las covisiones es, ¿qué sentís tú con este cliente? Один из самых сложных вопросов, которые я задаю коллегам на ковизии, это что ты чувствуешь, когда ты с этим клиентом? Y la mayoría de las primeras respuestas no tiene nada que ver con la pregunta. И большинство ответов в начале ничего общего не имеют с тем, что я спрашивал. Y a veces repito hasta 3 o 4 veces la pregunta de ¿qué sentís tú al acompañar a tu cliente? И часто мне приходится 3-4 раза повторять этот вопрос, чтобы человек ответил на вопрос, что ты чувствуешь, когда ты работаешь с этим клиентом. Y ahí, por supuesto, parte de esta dinámica es invitar a explorar emociones y sensaciones y también normalizar expresiones de emociones que puedo considerar inadecuadas. И поэтому это опыт для исследования эмоций и ощущений в режиме реального времени и нормализация выражения тех эмоций, которые могут восприниматься как неуместные. Es normal que con algunos clientes me siente enojado, me sienta molesto, me sienta frustrado, me sienta angustiado. Это нормально, что с некоторыми клиентами я сержусь, они мне не нравятся, я ощущаю фрустрацию, и опять же, не знаю, они меня раздражают.
y decir esto en voz alta junto a otros terapeutas puede ser muy sanador para mí. И признаться в этом вслух в кругу других терапевтов может быть очень целительным. Algo que es importante en cualquier proceso terapéutico, en cualquier vínculo terapéutico y también en la covisión, es la importancia de la estructura. Что важно для любого терапевтического процесса, для любых отношений и для ковизии — это структура. A mí me resulta muy ilustrativa la imagen de una vasija donde pongo agua. Я считаю, что этот процесс очень хорошо иллюстрирует образ сосуда для воды. El agua es el contenido y la vasija es el continente. Вода — это содержимое, а сосуд ну, вот то, что содержит. El equilibrio entre contenido y continente es fundamental. Баланс между содержимым и формой фундаментален. Si solo ponemos atención en el contenido de lo que brindamos, es muy probable que nos falte estructura para sostener ese contenido. Если мы обращаем внимание только на содержание, которое мы привносим, вполне возможно, что нам не хватит структуры, чтобы удержать это содержимое. Si el énfasis lo ponemos a la estructura, nos va a faltar espacio para el contenido. А если мы подчеркнем, эмфатизируем структуру, то нам не хватит пространства для содержимого. Entonces, es importante definir objetivos claros al inicio, planificar claramente la actividad y todo el tiempo hacer retroalimentación y reflexión sobre la experiencia de la covisión. Поэтому важно с самого начала определить четкие цели, запланировать время для наблюдения, для обратной связи и постоянно рефлексировать в процессе ковизии. Y algo muy importante y que todo el tiempo trabajo en mí mismo cuando comparto una covisión. И что-то еще очень важное, с чем я все время работаю в себе, когда веду ковизии, Y es el impulso que muchas veces los facilitadores tenemos de mostrar nuestros conocimientos. это потребность ведущего показать свои знания. Así como un pavo real muestra sus plumas para que todos lo admiren, algunos de nosotros tenemos la tendencia a pavonearnos, no sé cómo sería Iana, de todo lo que sabemos sobre Gestalt y psicología. А, и так же, как павлины распускают свои хвосты, да, мы, некоторые ведущие, тоже имеем тенденцию вот выпендриваться, как показывать себя, чтобы все увидели, какие мы умные. Yo me dedico a dar conferencias, tengo escrito 2 libros, en este momento estoy dando una conferencia donde sí lo que se espera de mí es que de alguna manera me pavonee con mis conocimientos. Я читаю лекции, у меня опубликовано 2 книги, и сейчас я веду занятия, где подразумевается, что я могу представлять, распускать свой хвост и показывать, что я знаю. Pero las covisiones tengo que tener mucho cuidado porque es otra cosa. Но в ковизиях я должен быть очень аккуратен, потому что это другое. En la covisión el conocimiento lo tenemos todos. В ковизии у каждого есть знание, Y uno de los riesgos es que el facilitador utilice todo el espacio para mostrar su conocimiento y no se apoye en el grupo. и есть большой риск того, что ведущий захочет использовать это пространство, чтобы показать свои знания и не будет опираться на группу. Para eso es fundamental reconocer que todos somos aprendices. Для этого базовая вещь для ковизии — это признать, что все мы ученики. Y yo aprendo muchísimo a las covisiones. И я многому учусь на ковизиях. Bien, si les parece, Irina, Ana, abrimos un espacio para preguntas y luego hacemos un cierre. ¿Está bien? Мгм.
И если вы согласны, то сейчас время для вопросов. Ирин, как вы? А потом закрываем. М? Irina está diciendo que sí con la cabeza. Sí, sí, la veo, la veo. Я согласна, да. Может, отклики у вас есть какие-то? Не резонанс, а отклики. Probablemente no tienen eco, sino alguna, algo que les hizo sentido. Обратная связь. Ну или да, что-то ¿Quieren схожие compartir algo? рассуждения. Можно? Меня слышно? Да, ¿Слышно? да. Да, спасибо большое, Герман, за ваш опыт. Было очень интересно. Очень откликается, что через медитацию отключается мышление о случае головой и о клиенте, и правда подключается вот это ощущение клиента, переживание именно эмоциональное бытия с клиентом. Это Сделайте мне очень... паузу для перевода, ладно? Да, простите. Ага. Да-да-да-да-да-да. Я только хотела сказать всем, что не забывайте, что мы с переводчиком, и у нас тут Mu- тоже mucha- человек со Muchas gracias. своей болезнью. Muchas gracias, Germán, por esta experiencia. Me hizo mucho sentido que durante la meditación, como se desconecta la mente y me conecto con el cuerpo y las emociones. Да, Анастасия. Спасибо большое, Anastasia. Спасибо большое. У меня вопрос про оценку группы все-таки. Что это за обратная связь, которую группа дает? Вот это был 8 пункт. Ujú. La pregunta está relacionada con la evaluación grupal. El punto octavo era, ah, ¿en qué consiste esta evaluación que da el grupo? Bien. En realidad es una evaluación que a mí en principio me gusta abrir un espacio para que en el chat del grupo escriban qué se llevan de la comisión. Я люблю организовывать так, чтобы в чате Zoom писали люди, с чем они уходят с ковизии, Qué se podría mejorar, si tienen alguna sugerencia, что можно было бы улучшить, если у них есть предложение. y que después van a recibir. En realidad en ese momento yo pongo un enlace a un formulario de Google И в этот момент я даю ссылку на Google формуляр, который они потом получат, на Google форму, donde hay 4 o 5 preguntas que profundizan un poco la evaluación. где их ждет 4 или 5 вопросов, которые чуть-чуть более дают глубокую оценку. Спасибо. Спасибо, Gracias. Anastasia. Можно ¿Alguien ещё tiene alguna otra? Sí. Да, есть ли еще у кого-то вопросы, пожалуйста. Мгм. Огромная благодарность за такое погружение в себя с точки зрения, профессиональных интересов. Muchas gracias por este momento de sumergirme en mí misma desde el punto de vista profesional. И, в чем вы видите основное отличие, супервизорских и ковизионных групп? Y la pregunta es, ¿cuál es de su punto de vista la diferencia principal entre los grupos de supervisión y de covisión? ¿Cómo es el nombre, Ana? Karina. Karina. Spasiba, Karina. Para mí los grupos de supervisión tienen más preponderancia en el supervisor. Для меня группы супервизорские больше сосредоточены на личности супервизора. En un grupo de supervisión, más allá de que haya otros participantes, yo voy a compartir la mirada del supervisor.
В супервизорской группе, хотя там есть другие участники, но я иду за тем, чтобы воспринять взгляд супервизора на проблему. En las supervisiones, el profesional con mayor saber tiene mayor relevancia en la experiencia de supervisión. В супервизорской группе так организовано, что тот, у кого больше профессионального опыта, тот имеет больше значения, Y релевантности. algunas veces no hay espacio para el aporte de otros participantes. А иногда бывает так, что нету возможности другим участникам тоже что-то привнести. La mayoría de las supervisiones son individuales en el sentido de que es un encuentro entre el supervisado y el supervisor. Большинство супервизий, они получаются индивидуальными в том смысле, что это встреча между супервизором и супервизантом. La covisión invita a un relacionamiento más horizontal y que se apoya en el conocimiento de todos. А ковизия больше о том, чтобы это были горизонтальные встречи, да, связи, и опирались на знания всех участников. Existe lo que nosotros aquí en Uruguay llamamos facilitadores, И существует то, что здесь мы называем фасилитаторы, которые я переводила как ведущие, cuya tarea es simplemente facilitar la experiencia de la covisión. которые помогают поделиться опытом во время ковизии. Pueden participar en el aporte, pueden dar aportes al supervisado, pero no son la figura central. Они тоже могут вносить свой вклад и что-то советовать, высказываться, но они не являются центральными фигурами. Спасибо за исчерпывающее объяснение. У меня такое впечатление осталось, что это похоже на наши интервизорские группы, если бы там был ведущий. Gracias por tu explicación exhaustiva. Yo me quedo con la impresión de que parece a nuestros grupos de intervención si tuvieran un facilitador. Pasiva, Karina. Можно я тоже откликнусь и задам вопросы? ¿Puedo también hacer preguntas? Sí, claro, Меня Lana. зовут Светлана, я из Москвы. Во-первых, огромное спасибо, Герман, за лекцию и за такой новый инструмент, который ты так представил широко. Me llamo Svetlana, soy de Moscú. Muchísimas gracias por tu conferencia y esta herramienta que presentaste de modo tan amplio. Мне предстоит вести здесь круглый стол о супервизии онлайн. И вот, наверное, мне хотелось бы задать вопросы, связанные с моим этим интересом. Soy una de las organizadoras en este congreso de la mesa redonda relacionada con la supervisión online y me gustaría preguntarte sobre este punto de interés mío. И первый вопрос, наверное, о феноменах, да, твоей личной практики. Каких сейчас у тебя больше ковизий и супервизий, очных или онлайн? Y la primera pregunta es sobre fenómenos de tu práctica particular. Si ahora tienes más covisiones y supervisiones virtuales o en vivo. Bien, sí. Desde hace años, y creo que a partir de mis libros, soy convocado como docente en varios países del mundo. Уже несколько лет, и, наверное, это связано с публикацией моих книг. Меня зовут читать лекции в несколько стран мира. Además de viajar a esos países donde dicto seminarios, conferencias y talleres, algunos de los participantes de esas actividades luego me piden supervisión. И помимо того, что я езжу с лекциями, мастер-классами и семинарами, некоторые участники потом приходят ко мне на супервизии.
por supuesto que esas supervisiones son virtuales. Естественно, это все онлайн. Мгм. Pero además, en este momento en mi país, como mi país es un país pequeño, pero tenemos distancias que recorrer, como parte de mi trabajo a la Secretaría Nacional, propongo una vez al mes una covisión virtual. И кроме того, внутри моей страны, хотя страна маленькая, но все равно дистанции существуют, и я раз в месяц предлагаю вот то, что я рассказывал, ковизию для всех работающих в национальной сети борьбы с наркоманией. Ага, вот. Excepcionalmente, algún colega de Uruguay prefiere una supervisión presencial. Ну, если, конечно, коллеги из Уругвая предпочитают личную супервизию, то, естественно, тогда не онлайн. Мгм. Вот я еще хотела уточнить, вот эти ковизионные группы, там всегда один sostав участников, или это каждый раз, ну, какие-то новые люди, кто-то приходит, кто-то уходит? En cuanto a los grupos de cohesión, ¿los participantes son permanentes o una vez son unas personas y otra vez otra? Tenemos lo que yo llamo cariñosamente el elenco estable, У нас есть то, что я называю постоянный состав актеров. un grupo de participantes que están todas las covisiones y después otros que a veces están y a veces no están. То есть есть какой-то костяк, который присутствует на каждой группе, а еще есть люди, которые то приходят, то не приходят. Las covisiones están abiertas a nuevos participantes todo el tiempo И мы всегда открыты для новых участников постоянно. y es de participación voluntaria. И это добровольно участвовать в них. Мгм. У меня есть еще вопрос, но я вижу, что времени уже очень мало. Может, кто-то еще из коллег хочет, я тогда. Tengo otra pregunta, pero veo que nos falta el tiempo. A lo mejor alguien más quiere hacer pregunta. Добрый, как понимаю, в Уругвай утро. А, Доброе утро. Вопрос следующий. Меня зовут Никита. Есть ли варианты заочной работы или есть варианты только заочной работы, или есть варианты, когда работают на группе и разбирают в рамках ковизионной группы произошедшее на самой группе? Вот. Или это только заочные случаи из практики? Не уверена, что поняла. Сейчас попробую, может, Герман поймет. Это непосредственно те случаи, которые приносят участники, или что-то может происходить прямо на группе работа? Ковизионный. Да, работа. И там может это обсуждаться. Вот скорее вот про это. Ajá. Bueno, me llamo Nikita. Buenos días en Uruguay. La pregunta es si siempre es en línea, ¿no? Lo que pasan las covisiones, o puede que algo ha pasado en el grupo de covisión y lo están covisionando, lo están discutiendo en el momento. И давайте еще раз переформулируйте, потому что, видимо, раз я не поняла, то, видимо, вот и Херман тоже не понимает. Мгм. То есть, если группа собирается, все приносят какие-то свои случаи, выбирают их вот, и представляют, или бывает формат, когда работа происходит непосредственно на группе, и она обсуждается среди участников, как на равных? Работа на группе. Ага. Никита, не очень понятно, похоже, как перевести работу на группе. Это работа кого с кем? Как ты предполагаешь в Весь вопросе? участник, терапевт, клиент и вот... Да. Клиент-терапевт. Называется очная супервизия, только она при этом онлайн. Что-то типа такого. Bueno, se trata de si los participantes llevan un caso que están trabajando en otro sitio, o puede ser que en este grupo de covisión hay unas relaciones terapeuta-cliente y el grupo está trabajando lo que está pasando en este grupo, aquí y ahora. Ahora entendí la pregunta. En realidad las covisiones que yo realizo son exclusivamente para terapeutas.
Те ковизии, которые я провожу, они только для терапевтов. En esos grupos no hay terapeutas y clientes. Там нет терапевтов и клиентов. Por Нас supuesto que muchas veces en esas instancias los terapeutas se conectan con aspectos emocionales de ellos mismos o de su propia historia. Конечно, во время ковизии многие терапевты вступают в контакт с какими-то своими эмоциональными ситуациями и историями. Y más allá de que me parece imprescindible que se pueda poner conciencia sobre eso, cuido de que esto no sea un grupo terapéutico para terapeutas. И при том, что мне кажется очень важным, что люди, терапевты могут соединиться со своими эмоциями, я очень слежу, чтобы это пространство не превращалось в терапевтическую группу для терапевтов. Me pasa con bastante frecuencia y me pasó en mi viaje a Rusia reciente, donde en una de las ciudades hicimos una covisión con terapeutas, donde el terapeuta que presentaba la situación se conectó mucho con su propia historia. И со мной это часто происходит, и вот мой последний визит в Россию тоже в одном из городов так случилось, что во время ковизии, которую мы организовали, один из терапевтов, который представлял случай, очень погрузился в свои эмоции. Como dije al principio, una covisión es también una experiencia de cierta exposición para los terapeutas. Как я говорил в начале, ковизия — это такой вызов показать себя для терапевтов. Y si a eso le sumamos el exponer aspectos personales, es demasiada exhibición. А если мы еще к этому добавим и вытаскивать какие-то личные аспекты, то это уже слишком сильно раскрываться. Entonces yo soy muy cuidadoso de no exponer a los participantes. И я очень стараюсь не подвергать этому участников. Bien, estamos a la hora. Si tenemos dos Quiero, mensajes en el chat. sí, a ver, Ujú. De Gusel, mucho agradecimiento a Germán por la metáfora, la estructura de cohesión, el recipiente con el agua y por la experiencia corporal. Porque antes para mí la supervisión era más sobre análisis y pensamientos. Y otra es de Svetlana, que hace su tercera pregunta aquí en el chat. Por si a alguien le interesa también pensar en esto, en su experiencia de grupos de supervisión, existe un formato de supervisión grupal o los grupos de Valent, ¿no? Валент. Мгм. Valent, да, там было имя от чего? Мгм. Валент. Valent, ajá. Y en este caso, el participante puede elegir si quiere una supervisión del supervisor o de todo el grupo. Y Germán está hablando del espacio de cohesión. Es interesante cuáles son las ventajas y desventajas de de un y otro formato. bien. Quiero agradecer muchísimo de corazón todos los aportes. Благодарю от всего сердца за всех участников, за то, что вы привнесли. Me gusta ser puntual en el comienzo y en el término de las conferencias. Я люблю быть четким во времени начала и окончания. Quiero, para despedirme, primero invitarles a sacarnos una foto grupal. Я предлагаю прежде чем попрощаться, сделать общее фото. Nos ponemos un poquito más lindos de lo habitual, lo cual va a ser muy difícil, porque somos todos muy bonitos. Можно немножко стать более красивыми, что сложно, потому что мы и так красивые. Ahí va la foto. Вот она фотография. Я сделаю сейчас скрин. Мгм. Yo también Ahí, voy a Olga, ahora. hacer un screenshot. Captura de pantalla. Ah, Pantallazo. Ujú. мгм. Bien. Y para terminar, quiero dejarle alguna idea
agradeciéndoles de corazón a todos por esta oportunidad. De verdad, gracias Ana, también por tu trabajo en la traducción. Muchas gracias a los organizadores. Bueno, a quienes no sepan, contarles que tengo 2 libros publicados en ruso, que И, los pueden conseguir en el instituto. Este es el segundo libro y este es el primer libro. и под конец, благодаря организаторов за работу, я хочу напомнить, что у меня есть 2 книги, которые можно купить в институте. Вторая и первая. Estuve presentando este libro en Kerch en el mes de junio, Я представляла эту книгу в Керчи в июне. en un intensivo, bueno, y estuve en varias ciudades rusas también. Это был интенсив, и до этого я был еще в других русских городах. Ojalá pueda volver el año próximo, me encantaría. Мне бы хотелось вернуться в следующем году. Y contarles, dejarles esta frase de Laura Peirce: el terapeuta gestáltico se utiliza a sí mismo y todo lo que posee, aplicándolo según como le parezca adecuado, con un paciente, un grupo, un aprendiz o lo que sea. И на прощание я хочу оставить вас с этой фразой Лауры Перлс, что гештальт-терапевт использует себя и все, чем он обладает, применяя это в соответствии с тем, как он умеет. Quiero invitarlos a seguir este vínculo a través de las redes, a través de mi correo electrónico, a través de WhatsApp, de lo que quieran, me encuentran, y cualquier otra pregunta, cualquier otro comentario, quedo ahí a disposición de ustedes y gracias por estar ahí. Я приглашаю вас писать по этим данным, если хотите, если остался еще какой-то отклик, и спасибо большое за то, что вы были здесь сегодня. Спасибо, Спасибо. Герман. Спасибо. Спасибо, Анна. Завтра увидимся еще раз. Увидимся. Мгм. Всем хорошего завершения. А вам до свидания. Мгм. Buen día a todos. Germán, Gracias, Ana. hasta Un luego. abrazo Мгм. grande. Sí, me alegro. Ujú. Abrazo.